Добрый день, дорогие мои. У нас с вами наступает зима. У нас с вами наступают холода. И у нас с вами наступает время нашей проверки. Нашей проверки на стойкость, нашей проверки на духовность и на верность Господу. Так уж как-то мы родились с вами в такой местности, где все время происходит испытание человека. У нас с вами то морозы нестерпимые, которые немногие могут терпеть, то у нас с вами дожди непроходимые, уничтожающие урожай, уничтожающие наши труды, то у нас общественные какие-то всевозможные катаклизмы, которые требуют и стойкости, и верности, и, главное, любви к друг другу. Поскольку, когда их нет, то наступают великие смуты, великие потрясения и, к сожалению, великие жертвы. Надо признаться, что в истории русского народа такие катаклизмы привели, я думаю, минимум к уничтожению половины нашего населения, а то и больше. Конкретный пример 20 века, когда великий ученый Менделеев в 1900 году выпустил свой подсчет, сколько же человек будет на Руси к 2000 году, на столетие. И взяв все данные прироста населения, взяв возможности страны, в то время развивающейся, он посчитал, что к 2000 году в России должно быть 650 миллионов человек. 650 миллионов. Но мы к 2000 году подошли, как говорится, в лучшем случае, по статистике государства, со 140 миллионами человек. Есть утверждающие, что вообще эта цифра была не больше 70 миллионов, но мы не будем с вами спорить с государственной статистикой и примем эту цифру. 140 миллионов. Куда делись 450 миллионов человек? Нет, вы скажете, что, естественно, там пандемия, голод, гражданская война, Великая Отечественная война, репрессии унесли никак не 140 миллионов. Ой, не 460 миллионов. Унесли, пусть будет в общей совокупности около 100 миллионов. Это все ученые говорят, что гражданская война с ее голодовками и так далее не меньшие потери дала, чем Великая Отечественная и все остальное. Как бы мы с вами ни считали, но 450 миллионов не хватает. И это трагическая цифра. Можно бы было представить, как эти 650 миллионов освоили государственные земли, как они настроили бы удивительные города, как много было бы дорог для освоения
всех тех территорий, которые у нас есть. Сейчас же мы видим, что при тех количествах жителей и численности населения, что у нас есть, как не было у нас освоения пространства земли русской, так, в общем-то, его полноценно и нет. Все, что мы пока можем, это добывать, пилить, резать и отсылать за рубеж, чтобы за рубежом с этим что-нибудь да сделали. Эта нехватка населения сказывается постоянно, хотя некоторые считают, что здесь на Руси и столько не должно жить. Была такая знаменитая Маргарет Тэтчер, которая утверждала, что здесь и 25 миллионов хватит, чтобы эти 25 миллионов обслуживали газовую трубу. И все остальное сделают и сами иностранцы. Вот такие цифры и вот такие результаты. Если задумываться, откуда берутся такие результаты и почему мы попали в такую ловушку, можно так сказать, остановки времени, где в 1900 году было 140 миллионов и в 2020 году 140 миллионов. Какие признаки того, что мы что-то неправильно делаем? И я вам скажу, что признак-то один. Это неправильное противостояние злу. Это неумение в некоторых моментах осознать тяжесть неправильного противостояния злу. И больше того, участвовать в этом зле под видом праведности и качественности поведения. Абсолютно можно сейчас четко сказать, что в начале этого века государство попало в обман, организованный некими как бы революционерами, которые смогли уверить, что рай на земле можно создать на чужой крови. На чужой крови. И вот это противостояние, к большому сожалению, у нас не только в том веке не закончилось, но и в этом веке продолжается, потому что не все извлекли уроки из тех неправильных действий, иногда кажущихся праведными или чистящими общество от каких-то не тех людей, а в результате сами оказывались этими не теми людьми, которые и приводят к этой гибели. И на самом деле мы с вами можем рассматривать небольшое количество форм и способов этого противостояния, потому что в Евангелии у Господа есть вообще только один способ – любовь, смирение перед происходящим. Подставь левую щеку, если ударили по правой, и так далее. У нас выведены уже святыми и всей нашей историей, что могут быть и другие формы, если они идут на защиту нашей Родины, нашей общности, нашей семьи, ну или конкретно друга своего. Я вам в Севастополе снял большой сериал «За други своя», в котором постарался рассказать
что стояние за друга своя один из самых правильных способов реализации христианства. И теперь я перехожу к современной действительности. А что здесь у нас не так? Почему у нас здесь есть примеры какого-то вот такой вражды, противостояния и агрессивных действий друг против друга? Нет, я мог бы сказать, что кто-то против правительства или еще кого-то выступает, кто-то против в целом государства нашего выступает, кто-то против партии, которая мешает им выбраться в Думу и так далее. Целая серия, целый набор всевозможных хитрых способов заставить нас не любить друг друга, противостоять друг другу. И мы видим это. Но самое обидное, что я вижу сейчас, это вдруг активные разногласия и, можно так сказать, нелюбовь друг к другу в церкви. Потому что буквально у нас на глазах в этом году развелось несколько конфликтов, которые, к сожалению, имеют достаточно печальные результаты, потому что в ходе этих конфликтов какая-то часть людей оказалась вне церкви, даже официально вне церкви. Церковь сама их запретила или даже, как говорят, из церкви удалила. А какая-то часть людей в церкви вдруг русских, православных, патриотов, тех, кто усердно молится, тех, кто старается послужить Господу, назвала лукавыми, можно так сказать, предателями или не знаю как, вот, лжехристианами, так можно сказать. И самыми яркими я вижу два конфликта этого года. Это конфликт в Среднеуральском монастыре, который возглавил схимонах Сергий, и который привел к огромному количеству отпавших от церкви людей. Они пошли за Сергием, они продолжают служить, молиться. И самое главное, некоторые неактивно отпали. Они дома сидят, они не ездят на служение к Сергию и так далее. Но они духом своим отпали от церкви, потому что против этого гонения, против того, что с ним происходит. Много людей. Но второй конфликт, который я вижу, это конфликт в Чихачево. Я посчитал в общем количестве тех, кого принял в лоно церкви, привел в лоно церкви, которым доказал, что церковь действительно то, к чему нужно стремиться. У отца Иноникии гораздо больше, чем у отца Сергия. Может быть, там больше ярких имен и больше все это гласность придало. Но за 40 лет минимум, что я посчитал, у отца Иноникии побывал 1 миллион человек. 1 миллион. Даже если довольными остались, а я слышу, гораздо больше остались довольными, 90% этих людей, да даже 50%, то это 500 000. И это просто невероятно, что может сделать один человек.
Не говоря уже о его проповедях, его книгах, его приему людей, который идет постоянно. И что бы я хотел отметить, что вот эти два конфликта развиваются по-разному. Я сразу был противник той формы развития, которая приобрела уральская община, уральский конфликт. Но я человек, как говорится, маленький, мало могу на это воздействовать. И как говорится, пошло, так и пошло. Исключить или назвать это неправильным поведением, ну, церковь назвала. С другой стороны, когда мы рассматриваем формы правильного поведения, противостояния злу, то мы увидим, что исторически это могут быть и активные формы. И там, где есть навык, или там, где и нацеливались на активное противостояние, а мы видели, что в Уральском монастыре даже дальние пустыньки, девочки воспитывались в духе Второй мировой войны, и кресты и воззвания такие были, которые, в общем-то, и предполагали, что может быть активная форма противостояния. Я не знаю, чем это все кончится. Все, что я умолял и писал, и говорил по отношению к ним, у меня заключалось только в одном. Нельзя допустить крови. Нельзя. Ни в коем случае мы не можем пролить в таком противостоянии христианскую кровь, иначе сразу все со всех сторон становятся виновниками смертного греха, который отмолить практически невозможно. Но я смотрю на конфликт в Чихачево и вижу другую, не святыми, не апокрифами, не какими-то нашими историческими размышлениями, а самим Христом самим намеченную линию даже не противостояния, а линию стояния в Боге. И она заключается в том, что люди молятся. Люди молятся, естественно, там есть, и я слышал разные желания, и крестным ходом идти на Иваново, и окружить обитель, никого не пускать, и, ну, в общем, пойти по пути Среднеуральского. Но батюшка 40 лет учил смиряться перед бедой, учил себя делать прежде всего спокойным, стойким и здоровым, психически даже здоровым. И в общей массе это вылилось именно вот в такую форму стояния в вере, как молитвенность, как соучастие друг к другу, как любовь к друг другу и, естественно, любовь к тому священнику, которому этому их научил. При этом я вас уверяю, что все эти люди, все эти христиане искренне верят и знают, что то, что они здесь получили, было не батюшкой дано, и не храмом каким-то, и не иконами, которые в нем, а Господом дано. И поступая так, как они сейчас поступают в своем молитвенном стоянии, они поступают истинно по-христиански. Вот здесь я верю, что если не будет дальнейших провокаций, а я вижу, что и со стороны определенных светских кругов,
и со стороны церкви провокации идут. Кому-то очень бы хотелось этот конфликт привести в активную форму. Но пока, как говорится, их не трогают, все идет правильно. Все идет правильно. И это мое выступление или рассуждение о правильном состоянии в нашей трудности всего лишь открывает вам небольшую хронику того, что происходит в Чихачево, и открывает серию рассказов тех, кто там сейчас вот молятся о том, почему они там стоят, почему они это делают, какое чудо их привело в это место и почему они остаются после этого такими верными Господу. Поэтому здесь у вас будет один рассказ об таком чуде, а дальше следите за сериями. Я их назову «Хроника стояния». Ни в коем случае нам нельзя воспринять это как противостояние. Все здесь должны понять, что это способ умения стоять в вере, стоять в Боге, а не способ умения противостоять друг другу. Вера Васильевна, хотелось бы узнать вашу историю про Чихачевское место и вообще, как вы вообще здесь получили исцеление, в общем, по молитвам батюшки и схиархимандрита Дионикия. Вот. Расскажите, пожалуйста, вашу историю. О батюшке я узнала совсем случайно. На работе коллега посоветовала съездить в Чихачево. Говорит, там такой старый храм, такие невзрачные темные иконы, старинные, правда. Но, говорит, там такая молитва и такая Божья помощь. Вот как-то так все 3 года ехала и, наконец, приехала. И однажды я осталась у батюшки тут на послушании. Послушание у меня было, и тут недалеко и вот от этого теперешнего помещения есть здание. И тогда там делали ремонт. Не было лестницы, и был трап, деревянный трап, на нем перекладины деревяшки набиты. Зима, снегу налипло. И я вот поднималась по этому трапу в свое помещение и упала, а на полу на земле лежали бревна с гвоздями. Это вы прям на гвозди упали? На гвозди упала. Ух ты, ну. И лежу Господи, и помилуй. думаю, пробила меня насквозь или нет, живая или еще, как долго мне Господь осталось жить. Потрогала, крови нет. Шляпки были. Меня спасло, что я не на это острый. получается, там гвозди вонзились в тело? Очень много гвоздей было. Не один, не Ух два, ты, там ну. не знаю сколько. Ну, много. Кое-как встала, доползла по этому трапу в помещение. Встать не могу, сесть не могу, так на полу и сидела. Чувствую, очень холодно. Подняться тоже не могу. Сдвинуться. Такая боль адская, страшная боль. Непереносимая. Кое-как под себя какую-то тряпку подложила, чтобы не сильно холодно. Зима же, полы холодные. И вот мне вечером брат предлагает в службу пойти. Думаю, как же я туда дойду? С Божьей помощью дошла до храма. И старший у нас тогда был Виталий. Говорит, пойдем к батюшке под копье. Говорю, нет, не пойду. Батюшка говорит... Это копье, которым батюшка проводит отчитку, да, здесь? Ну, пробивает копьем все. Думаю, вот батюшка говорит, копье и до Америки достанем. А если надо, и меня здесь у порога достанет. Так я у порога и стою. И вот, служба прошла, и началась отчитка. И батюшка копьем всех в крестец же пробивает. И слышу, у меня такие, знаете, воздушная масса, очень тяжелая, плотная такая, как вакуум, сдавливает. И такое теплое, приятное ощущение. Ну, и сила, это давление было очень сильное. Думаю, ну надо же, Господи, милость Божия на мне. Вышла я из храма, боль оставалась, но это мягкая боль такая. Ведь ушибы костей, мне в ребра все гвозди попали. Хорошо не мякоть, то бы, наверное, там и внутренность задел.
внутренности не были повреждены, а кости, конечно, ушиб был сильнейший, ребра. Там, похоже, даже на одном ребре была трещина, потому что как-то флюорографию сдавала. Это затемнение. Это вы ломали ребра? Я говорю, да нет. А вот, видно, там упала тогда точно. Что-то и с Господи. ребром случилось. Господи помилуй. Да, Господь милостлив. Вот боль-то ушла, то мне было так больно, и дышать нечем было от боли. А это мягкая такая боль, когда вот резко движение сделаю, кости, ребра болели, а боли не было. Второй раз, видно, мне Господь попускает падать все. Упала с велосипеда на ребро, на руль. И такая боль, вначале ничего, а с каждым днем сильнее, и боль страшная. До батюшки дошла, он меня перекрестил, помолился. Ночью мне надо было выйти из храма. Дошла до целителя Пантелеймона. А я спала в храме как раз под иконкой нашего царя Николая. Вот небольшие эти 20,5 метра. С болью, страшной болью встала. Дошла до целителя Пантелеймона, и вдруг у меня с ноги какой-то такой вот сантиметров 15-20 штырь такой, как гвоздь толстый, знаете, вот эти 20-ка. Острый, огненный стержень как выскочит. Я его видела, прям огненный такой. И резкая боль. И все. Я от неожиданности остановилась, стою, и вдруг у меня в теле какие-то преобразования. Я не пойму, в чем дело, а потом боли нет, боли-то нет. Я ногой потрясла, а нога не болит. И я так пошла, как вроде бы никогда не болела эта нога. И все по батюшке молитва. Ну, слава Богу. Слава Богу за все. Я вообще благодарю Бога, что Он мне дал такого старца, моего духовного отца. Когда-то я давно поехала к Герману в Москву, в Троице Сергию Лавру. Там замечательный старец Герман. Зашла в храм на службу. Все так, все замечательно, а голос-то не батюшки. Нет его, дивен Бог во святых твоих, Бог Израилев. Нет. А наш батюшка, слава Богу, есть. Слава Богу за таких молитвенников, Таких которых нам Господь Бог дает Мгм. для нашего же спасения, для нашего исцеления, для нашего вразумления Мгм. и для Святой Матушки Руси. И я благодарю Бога за каждый день, что Он мне дал такого старца. Нет было дня в моей жизни, чтобы я не поблагодарила. Ну да, конечно, такое исцеление получить. Это вы в нашем Никольском храме это все произошло, да? И, конечно, в нашем Никольском храме. Знаете, Чихачевском. много старцев на Руси, много батюшек на Руси, а лучше нашего нет. Было так. Как-то я нагадила, напакостила, грешная же, душа-то поганая. Ну, душа у нас А как батюшка-то, Божья. да, вот, Божья, Только. но очень грязная. Ну да. И батюшка так сделал замечание. Ну, вот скажи мне что-нибудь резко. По гордыне, по тщеславию я в тебя обижусь. А здесь я всю ночь переживала, думаю, как же так? Как же я могла так поступить-то? А обиды не было, была любовь и было угрызение совестью, что зачем же я так сделала? А с какой любовью он сказал? А не обидно. Это такая Божья милость, что нам Господь дал этого старца, который нас наставляет и вразумляет. Да, такая Мягко, с любовью. любовь и строгость такая в нем. Любовь и строгость. Столько любви, сколько в нашем батюшке, я в ником не встречала. Его мудрые наставления. Вот придешь к нему, батюшка, то-то, то-то, то-то. Вот меня еще храпела я. Вот как служба, так захраплю. Ну, И так бывает. переживала за это. Да и людям мешало же на службе быть. Прихожу, батюшка, храплю. Он, ну и вот музыка. Не ругай, ничего, помолился, и слава тебе, Боже, за все. Это ведь милость Божья, правильно? Да, да. Ни слова резкого, ни слова не тактичного. А вот
люди, приезжающие сюда, вот в эту обитель Чихачевскую, к нашему батюшке Ионике, что-нибудь можете там сказать, что-нибудь слышали, еще какие-нибудь такие вот случаи бывалые? Слышать, конечно, слышала. Когда-то я, когда еще была помощником повара, нет, я была поваром, а у меня была помощница Елена, ныне покойная. Она с Дзержинска. Она приехала сюда. У них в Дзержинске, недалеко от их дома, жил брат, которого он выносил себе 3 смерти. 3 смерти. Рак, туберкулез и СПИД. От чего хочешь, чтобы он умирает. И вот он приехал к батюшке. Послушание было на новом храме, на стройке. Температура за 40, озноб страшный. А он каждое утро вставал и шел на стройку. Не лежал, не ленился, не тешил врага рода человеческого, а боролся. Как мог, то гвоздик подать, то досточку какую-то. Но всегда выходил на свое послушание. И что вы думаете? Прошли у него все эти СПИДы, туберкулезы и раки. Остался здоровый, красивый мужчина. Женился, Слава тебе, семья Господи. у него, дети Слава у тебе. него. И радость. И вот эта Елена познакомилась с ним. И дочка ее сюда привезла. Вот такой случай в жизни был. А таких случаев не узнаю. С Украины тут семья приезжала. Невестка с мужем и с свекром. Парализованного привезли отца. Это вот на моих глазах было. Как их зовут, откуда они конкретно. С Украины и все. На службе они побыли. На трапезу его занесли на носилочках. Не мог ходить, парализованный. А с трапезы вышел своими ножками. Это случай был, это я сама видела. Это тоже есть правда. Слава Богу. Сколько таких замечательных случаев, сколько приезжало лежачих, они исцелялись. Сколько не могли иметь детей, они заимели детей. И теперь чувствую радость материнства. Сколько алкоголиков, наркоманов, которые стали здоровыми, полноценными членами нашего общества. Завели семьи, детей, радуются жизни. И забыли об этом страшном кошмаре, когда им было так тяжело жить-то. Все это есть, и все это благодаря нашему батюшке, нашему священно-сердцевому матриту Ионикию. Много ему лет, батюшка, а мы вас очень любим. Много лет. Спаси Господи вас за ваш рассказ. Спаси Господи. Простите, что не так, Что, грешница. Бог простит, мы прощаем, и вы нас простите. Ну, с Богом. Спаси Господи. И поэтому смотрите эти серии. И всего вам доброго. И учитесь сами отвечать на нападки, которые на вас идут, молитвой, спокойствием, здравым рассуждением и любовью к Господу. Аминь.